Всем привет, с вами я, Честер. А я выбрался из дома, потому что тут есть вот такой домик. И тут какие-то страшные блоки, но я не хочу туда идти. Я секретку нашел, я иду в вот этот дом. Игра обычная, вся игра, просто делай все, что ты хочешь. Игра называется. И я просто хочу зайти туда и надеюсь, что все будет хорошо. Я немножко тут забаганный, потому что, как вы знаете, играю за B1000. Ее обновили только сейчас, потому что делали скины вот такие создатели. Так что давайте мы сейчас пойдем вон туда, в этот домик. Там какая-то, не знаю, там даже какой-то вот там какой-то чел очень страшный. Давайте пойдем к нобу. Мне очень страшно, пока тут даже ничего ни одного может быть подойти к нему. Что? С улицей. Куда? Где во-первых, почему-то в домике, во-вторых, что это за квест? Я тут даже прыгать не могу. Какой-то кульки настоящий. Тут подпись просто взять еще кульки рядом с крестом. Это, наверное, его дом, я не знаю, что произошло. Но прямо сейчас я просто тут нахожусь, мне очень страшно. Помогите. Все слышно. Можете кто-нибудь мне помочь? Не знаю, там если вообще можно как-нибудь. Потому что мне что-то не страшно, но я вроде нормальный пацан. Давайте же зайдем в этот дом. Это дом дальше никто не идет. Дальше не идет. Не, помоги, человек. Нет. Так, ну все, мы заспомнились. Да, hello. Давайте с ним поговорим. Если просто играть, спорим, все, мы подошли, можно идти.
что теперь? Whistle.